Всем привет! Решил прикупить себе такую вот чашку-миксер. Сейчас посмотрим, что внутри. Приехала довольно быстро. С Алиэкспресса заказывал. Значит, внутри у нас находится сама чашка. Даже инструкция есть. Не знаю, что там может быть интересного, но она есть. В комплекте есть трубочка. Чашка. Шнур для зарядки. Кстати, нужно отметить, что шнур Type-C, а не какой-нибудь микро-USB. Это большой прогресс для китайцев. Они наконец-то стали массово переводить свои недорогие товары на Type-C. Вот он здесь. Значит, нижняя часть отстегивается. И в этом ее фишка. Потому что большинство чашек имеют сдельную конструкцию, и помыть ее будет проблематично. Здесь, я надеюсь, с мойкой будет попроще, потому что там, где находится электричество, эта часть отстегивается. И здесь, кстати, тоже есть электричество, но я пока не разобрался, как это работает. То есть здесь вот есть датчик температуры. Будем надеяться, что он более-менее защищен от воды, от влаги. Но есть опасения, что это не так. Возможно, этот индикатор затечет водой. Но пока мы этого не знаем. Есть крышечка многофункциональная. Тут она предусматривает отверстие для трубочки, которая идет в комплекте. Вот так вот можно использовать. И можно просто сделать вот так. Закрываем крышку. И через это отверстие наслаждаемся напитком. Здесь сделано силиконовое кольцо, чтобы крышечка закрывалась плотно. Ну, вроде бы закрывается неплохо, не должно протекать, но можно будет чуть позже проверить. Немножко меня смущает то, что она перекашивается. Сейчас устроим небольшой тест, как она смешивает протеинчик. Я, собственно, для этого и купил. Внутри находится вот такой вот кусочек металла, обернутый в пластик. Бросаем на дно, пристегиваем нижнюю часть. И здесь вот есть кнопочка Double Click. Включает наше устройство. Что еще можно отметить? Внутри находятся отметки объема жидкости. Ну и указан тип стали, который применен в этом устройстве. Ну, для начала все. Сейчас попробуем налить сюда водички и помиксовать. Для теста я набрал водички 200 мл и кинул туда ложечку смеси протеина соевого и молочного изолята. Я на всякий случай закрою это крышечкой, чтобы оно не летело во все стороны, потому что чашка получилась почти полная. Запускаем. Процесс пошел. Но нельзя сказать, что успешно. Есть ощущение, что что-то происходит. Куда-то, похоже, слетает эта магнитная штучка и перестает смешивать. Приходится ее возвращать назад. Вот она опять куда-то улетела. Не могу сказать, что меня это радует. Я надеялся, что будет как-то понадежнее это все работать. Ну вот она опять куда-то, эта штука, которая нам должна перемешивать, отваливается и перестает мешать. Странно. Причем это происходит с завидной частотой. Не знаю, что не так. Только она начинает что-то мешать и сразу же куда-то улетает. Ну вот так вот наш эксперимент что-то не сильно удался, честно говоря.
Что-то происходит. Неужели есть шанс на успех? Кажется, погрузилась на дно. Но я не думаю, что это связано как-то с крышечкой, скорее связано с тем, что как-то нестабильно работает эта капсула, которая должна приводить в движение жидкость. Похоже, тут еще какой-то встроенный таймер есть. Ну, кстати, когда вот она нормально работает, то работает нормально. Мне кажется, что перемешалось довольно неплохо. Во всяком случае, я не вижу сейчас уже каких-то плавающих комков. Но нужно еще проверить, как оно получилось по консистенции. Сейчас дадим ему еще раз поколдовать. Ну, вроде бы ничего так получилось. Давайте проверим ложечкой, все ли перемешалось. Перемешалось все, я не вижу никаких комков. Довольно неплохо. Но, видимо, нужно как-то приловчиться пользоваться этой чашкой, чтобы правильно позиционировать вот эту штуку, которая оказалась на дне. Это еще тоже важно ее не проглотить, поэтому, скорее всего, тут идет в комплекте трубочка, чтобы пить через нее, а не с открытой крышкой, потому что если пить с открытой крышкой, то, скорее всего, вы ее проглотите. Ну, там же в Алиэкспрессе продаются запасные комплекты, скорее всего, именно на этот случай, когда люди их теряют, глотают и так далее. Ну, кстати, отверстие здесь сделано тоже, скорее всего, из расчета, чтобы эта капсула в нее с минимальной вероятностью проскакивала. Но все-таки есть такой шанс тоже, поэтому нужно быть осторожным. Сейчас попробуем это на вкус. Эй, отлипай. Кстати, может это даже хорошее свойство, что можно металлической ложкой довольно быстро выловить эту часть из жидкости и не охотиться за ней. Посмотрим, насколько это в будущем будет удобно. Кстати, датчик температуры работает. Я специально подогрел немножко жидкость, чтобы она лучше перемешивалась с протеином. И ну, я сейчас проверю с другим температурным датчиком, сверю. Ну, кстати, температура, сейчас покажу. Вот один датчик, вот второй. Значит, один показывает 39, другой, сейчас сделаем, чтобы было видно, 40, 41. Ну, я думаю, еще температура зависит от того, где измерять, на какой глубине, это может 1-2 градуса быть отличие. Но в целом там порядок цифр схожий, поэтому можно сказать, что датчики показывают правильную температуру. Немножко хлипко держится вот это основание, оно так болтается, скажем, и снимается за счет вот этих вот двух пластиковых пружин. Как долго они проживут, непонятно. Но будем надеяться, что какое-то время производители им отвели, и оно будет больше, чем хотя бы 1 год. Внутри, по идее, что-то болтается, не знаю. Наверное, это не очень хороший признак. Ну, в общем, качество, скажем так, средненькое. Нельзя сказать, что все тут на 100% очень добротно, но... Ну, кстати, преимущество этой модели отчасти еще в том, что она работает, в принципе, с любым сосудом. В частности, вот можно взять просто обычный стакан из Икеи, бросить туда на дно нашу мешалку и включить. Вроде бы как работает, но мы здесь вот наблюдаем тот эффект, о котором я говорил, что эта мешалка болтается из стороны в сторону, как не пойми как. И как ее заставить именно выполнять то, что необходимо, большая загадка пока что для меня. Почему ее носит из стороны в сторону, непонятно. Ну вот она опять улетела куда-то. Может быть, слишком толстое дно у этого стакана, может в этом еще проблема. Хотя, если убрать воду, то вот оно прекрасно все крутится. А с водой получается какая-то беда.
Возможно, проблема не в толщине. Попробуем с другой чашкой. Ну, тоже без воды все прекрасно. А с водой беда. Ну, вот она как бы, когда выключен мотор, то капсула находится в центре, она возвращается туда магическим образом. Когда я включаю мотор, улетает. Мистика. Кто знает, в чем причина, пишите в комментариях. Ну, с родным стаканом тут вроде эта проблема меньше проявляется. Возможно, из-за того, что тут дно более тонкое. Здесь получается приблизительно так. То есть довольно стабильно вращается, и возможно проблема возникает, когда там появляется уже какая-то сухая смесь, то капсула теряет равновесие и баланс и улетает куда-то в край. И поэтому, возможно, возникает проблема с перемешиванием. Поэкспериментировал я тут с разными видами чашек и выяснил такую штуку. Мне кажется, что капсула ведет себя нестабильно, если дно имеет какие-то выпуклости, вогнутости. Скорее, выпуклости, если присутствуют, то капсула довольно быстро теряет равновесие и улетает куда-то в сторону. Вот я нашел металлическую чашку. На удивление, она прекрасно себе работает. Ничего никуда не улетает, возможно, потому что здесь тоже плоское дно, и металл не препятствует воздействию магнитного поля на капсулу. Ну, в общем, на практике оказывается, что устройство работает так себе, потому что вот я пытаюсь разбавить казеин молочный. И шум есть, а толка нет. Получается, что нижний слой воды там, видимо, перемешивается, а вверху ничего не происходит. То есть вот кусок протеина плавает сверху, поднялась пена, а размешиваться он совершенно не собирается, к сожалению. Так что мне кажется, что эффективность этого устройства под большим вопросом. Наверное, буду возвращать. Ну, в общем, оформил я возврат этой безделушки, потому что по факту она действительно не особо полезная. Еще надо отметить, что крышка здесь плотно не закрывается. И если вы захотите вдруг положить куда-то ее там в сумку и пойти с ней гулять, даже закрыв вот эти все пиптики, все вытечет, скорее всего, из-за того, что крышка вот так вот болтается. И очень легко открывается, плотно не закрывается. Ну, в общем, самая большая проблема с ней на самом деле это то, что она не перемешивает. То, что она должна делать, она, ну, может быть, сахар перемешает, потому что он сразу упадет на дно. Но если вы используете какие-то порошки, протеин, там, сухое молоко, какао, это все будет плавать наверху, и мощности мотора и магнита недостаточно для того, чтобы создать вихрь внутри стакана и перемешать все содержимое. То есть приходится раз 5-10 это все включать, и только там с 10-й попытки действительно что-то получается. Но как бы это не то, чего я ожидал от этого устройства. Я думал, что оно там с первого раза сразу все перемешает. На самом деле нет. Приходится возиться, проще обычным шейкером все это перемешать, и получается намного более надежно и удобно. А это устройство, ну, просто игрушка. Поэтому к покупке я его вам не рекомендую. Хотите повозиться, пожалуйста, снимите свое видео, поделитесь, им будет интересно узнать ваш опыт. Может быть, вы научились закрывать здесь крышку и перемешивать содержимое с первой попытки. Буду рад узнать, как у вас это получается. Спасибо.